В рамках цикла передачи Откровения предоставляем вашему вниманию краткие варианты проповеди и библейских учений пастора Артура Симоняна. Ты должен направлять всю свою силу и все свое естество против своей слабости. И каждый из нас знает свои слабые стороны. Знаете, Аврааму не составило труда оставить свой город или же выйти против своих врагов и победить их. Я вижу это в его жизни. Для него не состояло труда выкопать колодцы. Проблема Авраама была в том, что он не мог иметь детей. Знаете, Бог коснулся самой слабой точки в его жизни. Если сегодня у тебя есть слабость, возлюбленный, если ты болен, иди и начинай молиться за больных. Возлюбленный, никогда не смотрите на себя своими глазами. Смотрите глазами Божьими, как Он видит вас. Для просмотра полного варианта этой передачи посетите сайт www.7раз70.tv